Здравствуйте всем! Сегодня хочу рассказать вам при ремонте головок Жигулей, что классики, что 0,8, 9 модели. Есть проблема торцовки клапанов. Если мы их не меняем, то в классике стачиваются вот такие вот клапана, они изнашиваются. Вот этот торецик сам изношенный. И рокер, когда на него садится, появляется лишний шум. Вот такие клапана, такая ямка появляется, клапан не крутится и вырабатывается с торца. На 8 моделях тоже ошибка есть. Если сточить на наждаку клапан неровно, вот он заводской клапан, как он должен выглядеть, и вот с него стакан. Вот он. Ровненько все. Не видно от света. А если клапан сточенный на наждаку, вот таким образом, то естественно и стакан изнашивается. Вот таким образом. Получается большая канавка там. И тоже все это приводит к износу. Я себе сделал, вылил с поршней с бэушных в консервной банке алюминия. На токарном станке сделали вот такое приспособление. Для торцовки клапанов. Ничего тут хитрого нету. Болванка очень точно сточена и все. Единственное, что я ставлю на токарный станок себе его, но это не обязательно. Можно поставить его, заточил, у меня друзья поставили, выставили на профильную квадратную трубу его, центрует по отношению алмаза, ставим сюда алмаз, алмазный круг крупного, по фракции крупный, он мелко точит. И вот так оно устанавливается, вместо растодержателя, это здесь, на точиле тоже так же самое, это все устанавливается на профильную трубу, ничего здесь, там ничего не надо, ни подачи, ничего. Центруем просто линейкой. У меня вот есть штангенциркуль поломанный. Вот так подводим его, и оно центрует его по отношению алмаза. Зажимаем его, отцентровано все. Подводим. И вот получается у нас, берем классический клапан, который вот изношенный. И начинаем сейчас его торцевать. Вот практически мы сняли то, что был это износ. Фаску можно снять даже на мелком наждаке, она уже в работе не участвует. Можно на алмазе, если изменить угол этого приспособления. И вот ровная получилась у нас поверхность. Берем 0,8 клапан. То же самое. При регулировке шайб, если шайба 3,0, не меняя седел
седла на 0,8 выпускных уже нету, не выпускаются. Ну, приходится стачивать торец клапана. И вот еще одна задача, что вот когда сухарики ставятся, они, я сейчас потом расскажу, вот когда сухарики ставятся, они болтаются здесь. На любом клапане, я даже новый брал, но не получается ничего. Вот так клапан изнашивается. Сухарики так кушают его. Вот этот клапан. И когда одеваешь на него сухари заводские, вот он проворачивается. Он болтается на сухариках. Это легко устранить. Торцы сухариков можно подточить на наждачке, вот эти вот торцы. И когда вот его уже одеваешь на клапан, тогда получается есть зазор между сухариками, и он потом очень хорошо сидит. И тарелки, и сухарики зажимают клапан. Чтобы не было вот таких вот зубцов острых на клапане, которые его изнашивают. И так же само, замеряя штангенциркулем длину этого клапана, провировки клапанов, мы уже знаем, сколько нужно его точить. И вот сейчас 8 клапан отпалю. Вот точим. Вот практически мы убрали ровно все, торец клапана параллельно самому седлу. Ну и стакан ровно ляжет хорошо. И он будет ходить хорошо. Стакан крутится и все, изнашиваться не будет. Вот такое вот можно себе сделать приспособление на точило, приспособить на профильную трубу, и все будет при ремонте головок прекрасно. Вот. Изменяя этот угол, можно сделать и фаски снимать. Ну вот таким вот углом. Вот так. Вот. То же самое наточили. Фаску снять, но фаска уже не работает, что в восьмерке, что в классике. Если уже клапан нужно стачивать дальше, значит штангенциркулем меряем и сколько, там десятых доли миллиметра стачиваем. Подгоняем под размер шайбы. Где-то в пределах 3,40-3,50. Чтобы для регулировки потом пошло. Вот такое приспособление выручает постоянно. И головка нормально ходит. Так что комментируйте, спрашивайте. Всем привет, пока.